Ну что, вы готовы сжигать иконы? Мы все привыкли видеть ее как эталон. Жемчуг, Шанель, шепотный голос и вот эта вот неземная стойкость. Икона стиля, мать нации, святая Джеки. Сейчас все буквально помешаны на сериале «Американская история любви» про ее сына Джона Кеннеди-младшего и Кэролин Бессет. Красиво, трагично, эстетично. Но если бы кто-то снял честный сериал про саму Джеки, то это был бы не Камелот, это была бы «Игра престолов» на стероидах. Потому что за этим шепотом скрывался голос женщины, которая могла переехать танком любого, кто мог встать на пути у ее безопасности, особенно финансовой. Психушка, электрошок, кража миллиардера у родной сестры и мания величия, от которой прислуга в Белом доме буквально вжималась в стены. Сегодня мы разбираем реальную Жаклин Бувье. Погнали. Будет больно. Джеки не родилась Кеннеди, она родилась Бувье, и это важно. Ее отец Блэк Джек Бувье был бабником, игроком и алкоголиком, который обожал своих дочерей, но ненавидел их мать. Джеки с детства видела, мужчина – это источник денег и проблем, а выживает та, у кого холоднее сердце. Мало кто знает, но идеальная Джеки начала свой путь к вершине с электросудорожной терапии. Да-да, в 50-х годах это было модно, если ты слишком эмоциональная. После того, как она вышла замуж за Джона, который тогда был просто амбициозным сенатором с больной спиной и нездоровым либидо, у Джеки случился нервный срыв. Семейка Кеннеди оказалась той еще сектой, где ты обязана быть идеальной, постоянно улыбаться и рожать наследников, плюс бесконечные измены Джона. В общем, она не вывезла весь этот дурдомчик. Ее упекли в психушку, где лечили депрессию старым добрым током. Результат? Она вышла оттуда с той самой замороженной полуулыбкой и тихим голосом, практически шепотом. То есть это был не стиль ее общения, это был реально диагноз, полученный в ходе такого лечения, когда у тебя мозг превращают в яичницу. Джон Кеннеди не просто изменял ей, он делал это в промышленных масштабах. Интерны, актрисы, проститутки, Мерлин Монро. Джеки знала все и всех. Кстати, про Монро. Знаете историю вот этого вот телефонного звонка? В общем, Мерлин Монро позвонила Джеки. Представьте, первая леди берет трубку, а там пьяная Мерлин вещает, как она станет новой миссис Кеннеди. Джеки ответила ледяным тоном: «Прекрасно, Мерлин, приходи, бери ключи от Белого дома, делай всю грязную работу, а я посмотрю, как ты выживешь в этом аду». Ходят слухи, что Мерлин после этого разговора и начала окончательно тонуть. Джеки не боролась за любовь, она боролась за статус и была абсолютно уверена, что никакая Мерлин Монро или кто-либо еще ее не смогут подвинуть, потому что она нужна была этой семье и этой стране, которая уже полюбила и ее, или точнее сказать, ее вот этот вот образ. Кстати, еще один интересный факт. В 1957 году, когда измены Джона стали уже совсем вызывающими, Джеки таки всерьез задумалась о разводе. И тогда патриарх семьи Джозеф, отец Джона, понимал, что развод похоронит политическую карьеру его сына. И по данным биографов, например, известного Дэвида Хеймана, он предложил Джеки $1 миллион для того, чтобы она не разводилась с его сыном. Естественно, Джеки взяла эти деньги и начала прекрасно играть свою роль, потому что к тому моменту ничего, кроме денег, ее больше уже не интересовало. Джеки тратила деньги так, будто мстила всему миру. В 1962 году она спустила на шмотки $121 тысячу, при том, что годовая зарплата президента на тот момент составляла $100 тысяч, где-то примерно так. На то время это вообще просто сумасшедшие деньги. Она обожала французское, но по протоколу должна была носить американское. Что делает наша фея? Она заказывает ткани и эскизы у Живанши, везет их тайно в США, где ее карманный дизайнер Олег Кассини шьет копии. Юридически это американское, но по факту настоящий Париж. Она сдавала свои наряды в комиссионки Нью-Йорка через подставных лиц, чтобы получить наличку на новые туфли. Первая леди и приторговывает БУ платьями, чтобы скрыть долги от мужа. Ну вот
уровень, да? Если вы думаете, что Джеки была доброй хозяйкой, то забудьте. В Белом доме ее называли императрицей, потому что у нее была такая очень странная мулька. Она ненавидела видеть прислугу. Горничные и лакеи были обязаны передвигаться по коридорам буквально по стенке, замирая, если королева идет мимо. Не дай бог ей попасться на глаза, не в тот момент увольнение следовало мгновенно. Переходим к самому сладкому, если можно так сказать, или вообще, если такое бывает в биографии, Джеки Кеннеди, к Аристотелю Онассису. Я думаю, что вы все знаете вообще этого легендарного греческого миллиардера, того самого, у которого был роман десятилетний с известной оперной дивой Марией Каллас, и поговаривают, что у них действительно была сумасшедшая чистая любовь, несмотря на то, что у него всю жизнь были любовницы, да. Онассис действительно боготворил Марию Каллас, задаривал ее сумасшедшими подарками, украшениями, но Каллас была всего лишь певицей, а Аристотелю нужен был трофей мирового масштаба. И тут на сцену выходит Ли Радзивилл, родная сестра Джеки. Несмотря на такую большую любовь, у грека была еще одна любовница. Ли была любовницей Онассиса и уже видела себя королевой его островов. Но случается Даллас. Тот самый Даллас. Джеки становится вдовой нации. И что делает сестра? Она приглашает Джеки отдохнуть на яхту Онассиса, чтобы та пришла в себя. И вот здесь случается ее роковая ошибка. Джеки, оценив банковские счета грека, поняла, что это ее билет в личную безопасность и безграничный шопинг. В общем, она просто увела Онассиса у родной сестры без зазрения совести, как я понимаю. Онассис бросает великую певицу ради Джеки. В общем, Ли узнает вообще о свадьбе сестры из газет, кстати говоря. Это было не просто предательство, конечно же, это было публичное унижение. В общем, Джеки вышла за него замуж не по любви. Ей нужны были его $3 миллиона подъемных и 200 тысяч в год на булавки, так сказать. Их брачный договор вообще заслуживает отдельного внимания. Это был тендер, настоящий тендер. Они подписали контракт на 28 страницах. Там было прописано буквально все. Сколько пар обуви в год ей нужно, сколько билетов первым классом и сколько миллионов она получит, если он умрет. Но Онассис тоже был не дурак. Когда он понял, что Джеки просто черная дыра для его бюджета, он ей отомстил. Считается, что именно он слил папарацци те самые голые фото, где Джеки на пляже. Весь мир был в шоке. Как наша Джеки голышом на пляже? Ну а что Джеки? Джеки даже глазом не моргнула, она просто выставила мужу очередной счет за моральный ущерб. Чистый бизнес и ничего личного. Дочь Онассиса, кстати, Кристина, буквально ненавидела Джеки и считала ее черной вдовой. Представьте себе картину. Онассис умирает в Париже, он в агонии, где же его жена, все ее просто обыскались, а Джеки просто надоело сидеть в больничной палате, поэтому она улетела в Нью-Йорк. Когда ей позвонили сказать, что ее муж умер, она первым делом позвонила дизайнеру Валентина, чтобы заказать траурный наряд, после чего пошла спокойно завтракать. Кристина была в ужасе от такого цинизма, конечно же. Она выплатила Джеки $26 миллионов, сумасшедшие на то время деньги даже для богачей, отступных, для того, чтобы та не претендовала на флот и на острова и вообще оставила их в покое. Что сделала Джеки? Конечно же, взяла эти деньги и ни разу не навестила могилу мужа. Это самый сильный и мрачный момент в ее биографии, который превратил ее из просто жены президента в неприкасаемую икону. Безусловно, речь идет о событиях в Далласе 22 ноября 1963 года, когда убили Джона Кеннеди. Тот самый розовый костюм от Шанель стал главным инструментом ее манипуляции мировым сознанием. После выстрела в костюм Джеки был залит кровью и частицами мозга мужа. Когда они прилетели в Вашингтон, помощники умоляли ее переодеться, но она наотрез отказалась. Пусть они видят, что они сделали с Джоном. Она понимала, что ее образ – это единственное, что сейчас будет транслировать мир. Выйдя из самолета в окровавленном костюме, она мгновенно превратила себя в живой памятник трагедии. Это была визуальная капитуляция целой нации
перед ее горем. Есть знаменитое фото, если я найду, то я прикреплю его здесь, конечно же, в своем выпуске, где новый президент Линдон Джонсон принимает присягу на борту самолета через пару часов после убийства. Справа от него стоит Джеки. Она специально встала так, чтобы в кадр попали пятна крови на ее юбке. Кстати, Джеки лично планировала похороны мужа до мельчайших деталей, копируя похороны Авраама Линкольна. Она настояла на том, чтобы идти за гробом пешком, а не ехать в лимузине, заставив мировых лидеров следовать за собой. Она вывела маленьких детей, Джона-младшего и Каролину, на публику и научила сына отдавать честь гробу отца. Это фото облетело весь мир. Это была высшая точка эмоционального маркетинга, где она сделала свое горе общим, чтобы никто и никогда не посмел ее критиковать. Спустя буквально 2 недели после похорон, пока вся страна была в трансе, она пригласила к себе домой журналиста Теодора Уайта и продиктовала ему статью, в которой сравнила Джона Кеннеди с легендарным камелотом короля Артура. Суть манипуляции заключалась в следующем. Она знала, что Джон был далеко не идеальным и не эталонным президентом. Да, кризисы, измены, ошибки, но она создала сказку. Она буквально заставила историков и людей поверить в то, что это были золотые годы, которые оборвали злые силы. Джеки Кеннеди создала идеальный миф. Она превратила свою боль в бренд, а своих детей в живых памятников. Она стала гениальным кукловодом, который знал: правда никому не нужна, всем интересна красивая легенда. И в сериале вам покажут любовь. Я вам рассказала про контракт, про электрошок и 26 миллионов за молчание. Так что, когда увидите ее в «Жемчугах», в том самом сериале «Американская история любви», помните, что за каждым этим камнем стоит чья-то сломанная жизнь. Когда в 1994 году Джеки умирала от рака, она оставила миллионы всем: своим детям, друзьям и даже той самой прислуге, которая от нее вжималась в стену. А сестре Ли в завещании она написала: ни цента. Я и так сильно помогала при жизни. Кстати, как она помогала ей при жизни, до сих пор так никто и не знает, кроме того, что подло увела у сестры миллиардера. Да? Ли поговаривают, что до смерти так и не смогла простить сестру. Была ли она хорошей матерью? По-своему, да. Она была львицей, которая выстроила вокруг своих детей золотую клетку, да. Но она же и заложила в них ту самую проклятую тягу к совершенству, которая позже съела Джона-младшего. Она воспитывала их как принцев крови, а не как людей. Ее психологический портрет – это портрет человека, который никогда не был собой. Она всегда играла роль. Она была расчетливой, холодной и невероятно одинокой женщиной, которая конвертировала свои страдания в самую твердую валюту в мире – власть и деньги. Вот вам и фея Белого дома. Джеки Кеннеди доказала: для того, чтобы стать иконой, нужно иметь не только безупречный вкус, но и стальные нервы, конечно же, а иногда и полное отсутствие совести по отношению к самым близким. А вы имейте в виду, здесь говорят правду, даже если она пахнет порохом и старыми духами Шанель. Ставьте лайк за честность и пишите в комментариях, как вы думаете, она реально любила хоть кого-то, кроме своих отражений в витринах. Увидимся в следующих выпусках.